Она испугалась и удрала. И у меня не болит, но она мне очень мешала. Спасибо, Господь. <существОтные> я хочу сам сказать за себя. Лет э -э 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 7 назад ко мне прицепилась э -э паховая рыба. И она до того мне доставала, что боль была такая ужасная. И... Ну, не знаю, кто-то, кто у кого есть, это знает, что такое боль. И однажды, я на работу, у -у -у. она так скрутило меня. И вот я уже согнусь, легче идти, очень не болит. Еще ниже, еще легче. И потом я понимаю такое, что боль хочет, чтобы я ей поклонился. Она заставляет, чтобы я ей поклонился. Я сказал, нет, я выпрямляюсь, больно пронзила, так вот, все тело пронзило боль, но я все равно встала говорю, Господи, твое исцеление, и я просто запретил ей расти. Она перестала расти. Но все равно пребывала вот в теле моем, она мешала мне двигаться. И вот в эти дни э, я почувствовал тоже, что вот эта вот грыжа, этот э, кусок нароста, да, он стал каким-то таким вялым, неспособным, он вот, э, как бы уже не имеет жизни в себе. И меня это э, порадовал, чем я делился. Спасибо.

то мы продолжаем учение.